С вами я Арт, ну, как я Артем. Я, короче, сделал вот эту фигню, я передвинул, вот, потому что она тут мешалась. Вот эти нам будет сейчас снять. Разве я их просто сниму? Будет нормально. Завтра уже велик будет весь покрашенный, идеальный. Ну, только завтра взять эти колеса, звезду, цепь, красить буду, все это. Зачищу и все, и буду это все красить. Дальше. Вот это зачищаться все будет. Вот это. Ну, тут все хочу поставить, ну, это фиксим. Это зачищать буду. Я, может сейчас пойду куплю баллончики или шкурку. И все. Наверное. Я буду на нем работать. Идеально. Кстати, извините за качество говно. Оно то говно, то не говно. Но это фиксим. Велик уже как 2 дня стоит. Гулять вообще что-то не хочу сейчас. И как-то. Ладно, сейчас камеру установлю. Не знаю. Это говно будет. Это просто велик делаю, короче. Крыло занизилось теперь у меня само. Вот тут так идет. И вот палец даже не вмещается. Надо что-нибудь придумать. Ой, офигеть. Значит, это все завтра будет делаться. Вот эта рама красится, короче, это будет как Гелендваген у меня. Ладно. Гелендваген будет, я назову свой велосипед Гелендваген, потом наклейки куплю, и буду все делать. Ладно, всем пока, с вами был Артем.